Зі мною зараз провідний косметолог з Херсону, і я хочу їй задати пару питань. Наташ, скажи мені, будь ласка, я знаю, що ти виїхала з Херсону, але в тебе був бізнес. І розкажи, будь ласка, більш детально, де ти розвиваєшся а, і що дало тобі можливість виїхати да, і жити да. зараз на Мальці. Я косметолог. Я у 20 років косметологічної практики свій кабінет. но я выехала вообще с Украины, живу сейчас на Мальте, и выехала я только потому, что у меня была компания PM. Потому что, к сожалению, свой косметологический бизнес, кушетку, косметику, те ящики косметики я вывести не смогла. А, ну, это нереально вообще, и приехать в другую страну развивать космет... косметологию невозможно, потому что для того, чтобы официально работать в другой стране, надо подтверждать на английском языке свои все дипломы, что тоже нереально и занимает время. Но и еще один минус – начинать бизнес в другой стране, потому что если, когда я буду возвращаться в Украину, я его опять с собой не возьму. Мне опять при вернуться в Украину, надо будет все заново. Но благодаря тому, что у меня была компания PM, я не боялась выехать в Европу. Я понимала, что да, немножечко сложновато в начале, потому что у нас у всех доходы упали. Но я знала, что здесь есть перспективы и возможности зарабатывать столько, чтобы достойно жить в Европе. Так и получилось. Так и получилось. Я сейчас живу на Мальте, живу за доходы от компании PM. Работаю мало, но в удовольствии. Много купаюсь, загораю, общаюсь, встречаюсь с друзьями, много путешествую. І це все благодаря компанії ПМ. Я знаю, що далі буде ще лучше. Супер, скажи, будь ласка, який твій на сьогоднішній день рівень і яку заробітну плату ти отримуєш від компанії? Січас мої даху я в ранді президент, і мой доход а, около п'яти тисяч євро. Що ровно в п'ять разів більше зарплати на Мальті. Я просто в захваті, да що для тебе ПМ? И какие цели ты ставишь в этой компании? Я расскажу, что по сравнению с моей косметологией в сетевом, в компании ПМ, есть намного больше плюсов. Раньше я делала девочек красивыми, сейчас я делаю девочек, мальчиков, детей, родителей и красивыми, и счастливыми, и здоровыми, и богатыми. То есть я как бы расширила свои возможности и полезности, и я понимаю, что благодаря мне, вот сейчас у меня в команде 600 человек, то есть 600 человек благодаря моему решению уже улучшают свою жизнь. А я иду дальше вперед, и это будет тысячи десятки тысяч людей, которые благодаря моей, скажем так. Э целеустремленности, да, моему желанию быть полезной огромному количеству людей, услышат информацию о компании PM, услышат информацию о продукции Fitline и улучшить свои жизни. это круто. Я вот кайфую от масштабности, от перспектив. Я просто кайфую. Остание, питание. Что бы ты сказала нашим глядачам? Что бы ты сказала людине, яка сомневается, яка только думаю, а чи треба мне быть партнером PM? Я могу сказать, что PM на самом деле это инструмент. Это шикарный золотой инструмент для того, чтобы улучшить жизнь. Если есть желание в какой-либо сфере улучшиться, вот ПМ в этом может помочь. Путешествовать возможно, зарабатывать больше возможно, покупать себе сваровские бриллианты и так далее возможно. Жить за границей в любой другой стране возможно, иметь окружение крутых, крутых людей, драйвовых людей возможно. Здесь все есть, здесь все есть, молодость, красота, здоровье, здесь есть все.